Елена Безрукова. Кромка прибрежных снов, пережиток, память. Кромка прибрежных снов, пережиток, память. Как мне исчезнуть, чтобы тебя не ранить? В сеточке линий ладони твоей упрямой, привкусом жизни тонкой, порочной, пряной. Пауза в строчке, клапан митральный, тихо. Смерть в затяжном вагоне, табличка «Выход». И никому не скажешь, как страшно это, не позвонить с глупым вопросом «Где ты?». Елена Безрукова. Я собираю приметы обычных вещей. Я собираю приметы обычных вещей, чтобы увидеть хоть раз и уверовать в них. Капли дождя замирают на черном плаще и превращаются медленно в рыб золотых. Вот бы стоять бесконечно под теплой водой, кожей лица обжигая изменчивый мир. Взгляд ослепленный блуждает, как луч золотой, вечную ночь протирая до солнечных дыр. Елена Безрукова. За минуту до гулкой полуночи сделать глоток. За минуту до гулкой полуночи сделать глоток тьмы, промокшей под ливнями, тьмы, пропускающей ток, освежающие сны мои, как свежевыпавший снег, и мне хочется насмерть остаться в каком-нибудь сне, где густа тишина, будто темный и вызревший мед, лишь крыло стрекозы покачнется и ветром пахнет. И останется в воздухе след, и останется след, и не нужно лететь, и не надо стремиться на свет. Елена Безрукова. Спасибо тебе за все. Спасибо тебе за все, что имя твое несу, как тополь в листве несет невысохшую росу, что свет из окна вошел и у изголовья встал, и таял под светом пол все время, пока ты спал. Над белым твоим лицом 3 полночи, 2 слезы, мой 4-летний сон, мой русоволосый сын. Елена Безрукова. Трава безликая, откуда взять любви? Трава безликая, откуда взять любви, чтобы к тебе склониться изумленно? Но в сердце тьма, но в сердце ни ростка, ни семени, ни борозды. Останови меня, останови, когда я мимо прохожу бездомно. Пробей мне ступни, как снега река, до края неба, до звезды, но тихо, будто под землей живьем, и что я есть в молчании твоем. Елена Безрукова. Никак не могу ощутить эту острую кромку. Никак не могу ощутить эту острую кромку. И стоя у гроба, у синей каемочки губ, что выпал кусочек из мозаики краткой кроме, оставив отсутствие прочерк, провал на снегу. Ты в том же потоке, где день уходящий и судный, ты миру причастна, как телу причастно ребро. Ты только зашла за стекло и стоишь недоступно для наших ветров, для стремительных наших ветров.